Всем привет, с вами Мистер Дед, и сегодня я хочу вам показать интересный факт про Майнкрафт. Наверное, вы уже догадались, кто догадался, кто нет, что это костер. Да, вот такой вот костер, прям как в лагерях делают. Как же его делать? Он спалился, что его, да, на него можно сесть. Да, сесть на костер. И это не костер, а лодка. Как же сделать такую странную лодку, костер? Чтобы сделать костер, ставим вот так вот факел, наводим на него крестик, у кого не крестик, наводите. И вот так вот вертитесь так вот вокруг. У вас будет получаться круг. Нужно это делать тщательно и аккуратно. И вот так вот долго сидите, и у вас оп, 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 оп. Немножечко сюда вот нужно добавить. Так. И у вас вот получается вот это уже костер, но только другого цвета я его сделал. Я его сделал таким вот темненьким. Очень красиво так получилось. Можете рядом животных поставить. Но я не советую их туда толкать. Смотрите, что их толкает от него. Ну вот, давайте вот так вот поставим. Ой. Строить бомба. Маленький. Вот. Их просто толкают. Ну, прикольно. Его можно пододвинуть и прокатиться. Можно его также и удалить. Будет понемногу исчезать, исчезать и исчезать. Все. Такой прикольненький факт или даже постройка. Для декорации очень прикольно будет смотреться. Достаточно неплохой такой факт. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.